Приветствую, друзья, рад всех видеть на своем канале. Ну что, сегодня разберем с вами вот этот холодильник. Холодильник называется. Вот такой вот компрессор я отдал, человечек попросил. Здесь у нас холодильник называется Атлант. Давно я их уже не разбирал, Атланты. Так, ну-ка, что тут? О, сетка, кстати, недавно точно такая же сетка была. Здесь у нас, по-моему, это железо. Вот, сейчас вытащим, посмотрим, что тут за медяха. Вот вторая, вот она есть. А вон она, вижу медь. Я чувствую, отсюда запах идет какой-то медный такой. Так, двери красивые. Полочки. Все это пойдет на переработку. Ну-ка. Здесь что у нас? Вот такие шикарные болты, саморезы. То есть мы их тоже отправим на переработку. Здесь, смотрите, какая шикарная вот этот, как он называется, фильтр. Фильтрует базар. Ладно, сначала надо нам вот эти открутить. Не вот здесь надо, а вот здесь полностью от этой откручивать.
Ну вот, друзья мои, смотрите, как быстренько разобрал холодильник. Так, что у нас здесь? Чермет, железо. Вот здесь немножечко меди будет у нас. Трубочку вот эту тоненькую заберу. И алюминий. Да, вот это алюмишечка. Не знаю, тут, наверное, полграмма будет. Все, этот корпус. А, вот еще вот здесь можно забрать вот эту уголок железный. И вот здесь внизу вот эту сейчас заберем. И все. Больше взять здесь одна пена остается. Так, завтра у нас, кстати, будет вывоз мусора. Так что подписывайся, кому интересно эта тема. Смотрите, сколько металлолома уже, да? Никак не успеваю его вывести. Постоянно это работа не дает. Ладненько, друзья мои. Всем спасибо за лайки. Увидимся завтра.